Для меня даже само слово «майский», кажется, несет что-то теплое и светлое, как лучи весеннего солнца. Майские — время как раз-таки поездок на дачу, почти каникулы или отпуск. Майские — это когда так классно выбраться на природу с друзьями, на шашлыки. Майские начинаются с первого и демонстрации с традиционным лозунгом «Мир, труд, май». 9 мая – дата сакральная. В этот день меня родители водили к Большому театру в Москве. Мы покупали охапку гвоздик или тюльпанов и дарили их ветеранам. Смотрели в глаза, благодарили за их подвиг, за мирное небо над головой. Но все это теперь в прошлом. Теперь майские уже совсем не тянут на праздники. Ситуация в стране непростая. И сейчас, очевидно, не до гуляний уж всем-то. Да и у Путина на эти дни особые планы. Так, например, во время празднования в России 1 мая перестали использовать слово «мир». Его не упоминают федеральные каналы и не используют чиновники. На акциях лозунги «Труд крут», «Праздник весны и труда», запрет на призыв к миру санкционирован на федеральном уровне. Раз к миру призывать нельзя, предлагается упиваться войной. Для этого на Поклонной горе организовали выставку западной военной техники. Все это трофеи, заявили в Министерстве обороны. Притащили даже выгоревший дотла американский танк «Абрамс», а немецкому «Леопарду» даже специально согнули дуло вниз. По максимуму. С особым ехидством и злорадством на входе написали, что сотрудники западных дипмиссий могут посещать выставку трофейной техники вне очереди. Ну, а, кстати, вот Z-военкоры много говорили, что почему-то все-таки европейских, американских дипломатов там видно не было. Но этих майских поработать все-таки тоже придется. Вот и у Владимира Путина планов громадье. 7 мая под пристальным вниманием телекамер госканалов он на лимузине «Аурус» к полудню прибудет в Кремль. Торжественно зайдет в Андреевский зал Большого Кремлевского дворца и даст присягу на переписанной им самим же Путиным Конституции. Так Владимир Путин вновь наречет себя президентом России. Сразу после отставки действующего правительства, а уже скоро, даже возможно 8 числа, мы узнаем, какие изменения ждут кабинет министров и всю вертикаль власти. Ну а закрепить свой триумф Путин намерен 9 мая на Красной площади. Он будет принимать парад Победы. Володя, я с тобой максимально согласен. Кроме автомобиля «Аурус» из-за санкций есть проблемы с запчастями, поэтому, скорее всего, на китайском автомобиле приедет. Ты уж тут слишком пессимистичен. Да, вместе с ним в этот торжественный момент с Владимиром Путиным будут важнейшие геополитические союзники. Ну уж простите нас за эту иронию. Пока свое присутствие подтвердили лишь глава Таджикистана, Казахстана, а также президенты Лаоса и Гвинеи-Бисау. Ну и наверняка Александр Лукашенко заедет на огонек. Вот она, демонстрация реальной поддержки российского лидера на мировой арене. Однако и тут отчасти важнейших для режима ритуалов вынуждена отказываться. Опять же, в связи с непростой обстановкой. В ряде регионов запретили использовать пиротехнику и не будут устраивать салюты. И так постоянно ПВО громыхает, и дроны то тут, то там падают. Помимо этого отменили и сами парады. Массовых торжеств не будет в оккупированном Крыму, а также в Курской, Брянской, Рязанской, Саратовской, Псковской областях Республики Чувашия и в городе Новочеркасске, это Ростовская область. Шествие бессмертного полка тоже не пройдет. Безопасность обеспечить не могут. В этом году акция состоится, но в онлайн-формате. Ну и святое, даже на шашлыки со спокойным сердцем не выехать. Мало того, что из-под снега показались упавшие зимой беспилотники, это ладно. Закупиться мясом позволить себе могут далеко не все. За год цены на него выросли в среднем на 20%. Баранина стала стоить в 1,5 раза дороже, свиная шейка плюс 30%, говядина стоит на 22% дороже, посчитали в проекте «Цены сегодня».